beneath the blazing sky. And where the eagles flying higher and higher. Сейчас я поставлю хроматограмму. Это делается для того, чтобы посмотреть, прошла ли реакция вообще. Еще в 5 классе Дмитрий Егоров заинтересовался книгой Машковского о лекарственных средствах. После его привлекла научная химия. Он решил поступать на химико-технологический факультет. Ему 21. Учится на 1-м курсе магистратуры химтеха Северостинского госуниверситета. Занимается научной работой, исследует неизвестные вещества, которые могут найти применение в какой-либо области. Это весьма актуальная тема и в медицинской химии. В будущем, после окончания университета, собирается совмещать фундаментальную науку и преподавание. Доктору химических наук и доценту Владимиру Абаеву легко работать с такими талантливыми студентами. Молодые ученые повышают свой уровень в области химии. В то же время и сама химия благодаря им развивается. Традиционный день открытых дверей на факультете проводится каждый год. На этот раз организаторы решили показать, как силы добра и зла, а именно группа ангелов, боролась с группой демонов за то, чтобы перетащить на свою сторону студента химтеха. А вот и необычайная радуга у студентов светлых сил. Сейчас радуга задвигается. Что это? Радуга движения. Дьяволы показывали необычные реакции, страшные и ужасающие. Это небольшие ядовитые змеи Подземного царства. Но они быстро набирают силу. Вот видите, как спрут пробивается. извержение вулкана. А вы говорите, не получится. Извергается как этот. Да, как заправский вулкан этот. Вот один этот вулкан стоит 20 ваших опытов. Студенты показали свое творчество в настоящих мини-спектаклях. Махана! Бездомная! Опять здесь рассыпают свои реактивы, жгут линолеум, а потом мне выговор от деканата! А на конкурсе коктейлей студенты приготовили напитки своими руками. Ребята выискивали необычные замысловатые рецепты, а может быть и сами их выдумывали. Стоп! А ведь в некоторых присутствовал алкоголь. Наша съемочная группа, конечно же, на стороне добра. Поэтому мы решили взять интервью у Ангела, студентки 4-го курса химико-технологического факультета Елены Самартовой. Александр Павленко со 2-го курса химтеха Северостинского государственного университета считает, что этот праздник очень важен для абитуриентов.
Наш главный герой Дмитрий Егоров был демоном. Возможно, организаторы выбрали ему эту роль из-за черных очков, а ведь без них невозможно работать в лаборатории. А идея, каким сделать день открытых дверей, на этот раз принадлежит и организаторам, и студентам. Изначальная задумка была и у Дмитрия Егорова. Понравилась всем, в особенности выпускникам школ. Ведь наверняка, покинув стены университета, многие абитуриенты задумались. Все-таки профессия химико-технолога не только сложна, но увлекательна и интересна. И одно я знаю точно – мой выбор уже сделан. Противопожарная система сработала в считанные секунды, и уже через 10 минут пожарный расчет был на месте, но помощь специалистов на этот раз не потребовалась. В первой школе села Михайловское проходил новогодний утренник. Дети водили хороводы вокруг елки и радовались Дед Морозу и Снегурочке. Вдруг откуда-то потянуло едким дымом, на что сразу же отреагировала сигнализация. Звонок в службу 01, и пока сюда направлялся пожарный расчет, ребята уже приступили к тушению огня. Учителя бегать по кабинетам и предупреждать всех детей о том, что в школе начался пожар. И ваши действия? Наши действия, мы пока все выбежали в коридор, начали помогать выводить детей учителям. И потом уже в дальнейшем начали помогать взрослым тушить огонь. Ребята хорошо знали, как действовать во время пожара. Они не поддались панике и не растерялись. Свои навыки борьбы с огнем ребята получили в дружине «Юный пожарный». Многие пошли туда с желанием, но они даже не предполагали, что приобретенные знания им придется демонстрировать на деле в родной школе. А еще они чувствовали большую ответственность, ведь они понимали, что от их слаженных действий зависит здоровье и сама жизнь младших ребят. К нам приезжали с МЧС, проводили, учили, как все делать. На уроках ОБЖ говорили. Взяли ведра внизу, воду набирать наверх, огнетушители начали снимать. Так высоко оценили поступок старшеклассников села Михайловское в Главном управлении МЧС по республике Северная Осетия Алания. Потому что ребята на самом деле, как нам учителя говорили, когда даже взрослые им говорили, что уходите, здесь пожары. И все вот эти ребята говорили, как мы уйдем, наша школа горит, там дети, вот они помогали эвакуировать младшие классы, тоже эвакуация была организована на должном уровне, то есть так каждый класс знал, куда выходит. Вся школа чествовала ребят, и младшие их ровесники считают юных огнеборцев настоящими мужчинами, которые всегда окажут помощь тем, кто в ней нуждается. Некоторые из ребят уже решили связать свою будущую профессию со спасением людей и готовы работать в службе государственного пожарного надзора. А Главное управление МЧС по Северной Осетии будет рекомендовать старшеклассников из дружины «Юный пожарный» Михайловской школы для поступления в высшее образовательное учреждение России в системе МЧС.